Что ты хотел? Здорово. Началось. Началось все. Вот теперь. Всем привет. Доброе утро. По плану я расскажу вам трошки про такси, про работу. после Свят как ее Можно Прин... рассказывать о том, ну, чего, чего, чего нет. не было, да? Работы не Але я розх... розкажу вам трошки подробні про це. Е, розповім скільки я заробив. Все ж таки я щось заробив. Не дуже. А куди ми йдемо? А де твоя машина? Десь там. О, бачите, ребята, тут i40, да, і це аналог цанати. Дуже схоже, до речі. Так, моя машина десь... Да, машина трошки грязненька. треба її помити. А є сенс в таку погоду? Ребят, сьогодні ми поговоримо про декілька речей. Про таксі, про роботу на свята, як вона була, скільки я заробив, ну і в принципі, скільки можна тут заробити на свята. Сразу так, такий спойлер вам кину, що е, Братислава, Словаччина, де да і в принципі уся Європа, це не про заробітки на свята в таксі. Потім, якщо нам повезе, да, ми побачимо, що бронепоїзд, ребят. Всі! Правильно, е, дуже цікаво. ми поїдемо в якісь цікаві місця Братислави, щось цікаве побачимо. Сподіваюсь, бонифак не факт, что он там едет. Да? Не, его просто могут время от времени перегнать. Перегнать. Они типа стоят в отстойниках и бывают там значки стоят, что в поезд не открывать, не залазить. Ага. Но есть определенные граждане, которые чихали на эти таблички. Его бывает просто на время оттуда перегоняют и он ага. где-то на других местах Платация стоит. Да. Ну подивимось. Так уж мы сейчас поедем и помыть тачку. Наверное, мы поедем, чтобы нам помыли за 5. Сколько ты говоришь? 5.99. Это американская. Ну, когда ты садишься внутрь, нейтралочку uh -huh. включаешь, у тебя машина катится, и там щеточками тягается. А у нас в Киеве тоже такие. Ну, 5.99. 6, 6 Уже 5... подняли, до Нового года было 4.99. <связывая> <связывая> так что поехали. Что-то интересное все-одно сегодня будет для вас. Ребят, не працює мойка. Я думаю, що це пов'язано з тим, що сьогодні... Свято А яке сьогодні свято? Сьогодні взагалі шосте, ребят. Сьогодні да. Рож... Рождество по старому обряду. І крищення. крещення. Тому нічого не працює. Чомусь. Підемо в Макдональдс. Бо Макдональдс в свята працює. Це єдине, що тут працює, в свята Це Макдональдс і декілька заправок. Okay. Вип'ємо кави і вирішимо, як нам краще вирушати. Що у нас тут? Ребят, тут в Макдональдсе е украинская мова. Украинская. Но трошки переклали они не дуже классно. Ну, в принципе, как Азаров разговаривал, что-то похожее. Как китайцы. Тут частные домики, брусчаточка. Так, спокойная жизнь. Не совсем спокойная, может быть, потому что тут осталась железная дорога, по которой грузовой транспорт ходит у нас. Но он ходит примерно раз в день, поэтому жить можно. все называется Старая Рача, да? на Да. ведь брусчаточка есть. Сразу видно, что старый. Старый. Бачу уже залезницу. Тут. Ты хочешь сказать, что мы уже приближаемся до да, нам по факту до переезда переехать и сделать, и, и, вернуться, а то... Бронепотех. О, бронепотяг ребят. Да, он самый. Так, да, переезд. О, дуже цікаво будівля. Чому, ну, дуже багато в Братиславі вот в такому вот стані знаходиться? Ну... не то, что Совкова а просто в ниякому состоянии ну, потому что, как и в Украине, тут ведется, ну, в Украине до войны велась активная стройка, ага. много строительных фирм и тому подобное. Ага. Тут то же самое. Тут очень сейчас активная стройка, в Словакию вливаются очень большие деньги на перспективу. Ага. И поэтому по старым традициям берем здание, сделаем ага. его убыточное, что оно разваливается. Угу. Недвижимость падает, выкупаем по дешевке возводим потом небоскреб. Как и у нас. Да, Все. схема одна и та же, работает безупречно. Ой. Ой. Видел, какая тачка там? Давай. Какая? Бачишь? Ой. А что это за тачка? Шкода или Форд старый, причем очень старый. Очень старый, ну добрый. В нам таком состоянии. Ну что, зараз мы тут трошки закрыто было, але мы побачили, что может быть и трошки открыто. Идем. Погнали. Но ну, скажу сразу, бронепоезда нету, к сожалению. Да. Да. Он обычно тут при въезде сразу стоит. Ну мы сейчас фоточку добавим. Сюда. Бронепоезда. Але тут есть трошки вообще такие старые вагоны. Девин стоит. Он ä, тут при въезде стоит всегда. Ага, это сигнал. Какого он Ну, если он деревянный, то это начало 20 века, как минимум. Вот такие стыки. Как появилась вообще железная дорога в Словакии? Угадай, когда такой человек способствовал тому, что в Соваки появилась железная дорога и активно развивалась именно строение вот, вагонов и, и тому подобное. Ну, у меня есть такая подозра, что это был часы Второй световой був... войны. Это был... Это какой рек? Это, мне кажется, уже в 80-х. А ну, пишете... Пишут, но обычно это иферик. вот тут. О, сделано в Брно, это по идее Чехословакия. Чехословакия. Польск. 56-й год. Вот. 56-й. Текало вагонные. 50-го, может быть? есть там 50 -го. По идее, если часа косоватская, то да. Угу. внутрь попасть-то не, не, можно? Ну, чисто теоретически можно, но чисто практически нас за это могут выгнать и вызвать полицию. А если вы нас очень сильно попросите, мы придем в другое время суток, немножко по-другому одеты и не приедем к главному входу на белой сонате. Блин, Ну, грязь. Ничего страшного, грязь. Кстати, ремонтный вагон. Вот сей. Да. Ну ты. А что тут написано? 08, 05, 21 урок. Что-то это не Ты спрашивал, что это? Это лед вместе со смолой. Типа мазута или такое что-то. Это не совсем. Да, да, в такие места лучше хорошего обуви не ходить. Так, а это что? О, это... Вот старенький. Старенький. М -м, по запаху мазута прям вычувается. Ощущены молодые уже. Лучше не завозь. Понятно. Ну, по идее, они все на ходу. Вот в чем. На ходу? Да. На время праздников? Ага. Я... Бывает, приезжают на главную страницу в Братиславе. Главная страница — это вокзал у нас. Ага. Приезжают старые, как это, пароходы называют, тепловозы. Ага, ага. Они все в рабочем состоянии, даже бронепоезд, о котором я говорил, которого сейчас нет, ага. он тоже в рабочем состоянии, их всегда пригоняют на вокзал. Ага. Всегда из-за этого устраивают шоу там из разряда. Покататься по окрестностям Братислава на старом виде транспорте. Кстати, вот это разворовочная штучка. Я не знаю, как это по-правильному называется. И как ага. сейчас перестыкуют э, вагоны. Просто локомотив переезжает с одного конца ага. в другой. И он может ездить в обоих направлениях с одинаковой скоростью. А раньше... Такую бандуру надо было как-то развернуть. Ну, типа, да. Угу. И просто брался, перегонялся, на такой штуке разворачивался. Кстати, он в и Есть э, праздники. Угу. Когда национальные праздники Сваки, можно прийти. Тут его запускают и показывают, угу. как оно все работает. Она вот так вот повертается. и колеса обычно. В залежности... так, да колеса, в зависимости от того, куда треба локомотив направить, он выставляется и вот расходится отсюда. А тут сидит, напевно, оператор. А можно сюда зайти? Конструкция старая, хлипенькая. Еще непонятно, кто из вас выживет после... Вот, это дивись, это Шкода. Да, это Шкода. 1947 год. Вот Шкода, городок пылзань Это Чехия нынешняя. А тогда это Чехословакия, одна страна. и Компания mm. Шкода делала не только машины. Не только машины. Ну еще mm. велосипеды, мотоциклы, поезда. В наше время она тоже делает общественный транспорт. Так. Вот это уже за братислава закреплено и, кстати, технический контроль последний раз проходил в седьмом году. 14 лет он стоит без технического А может быть и вин 37-го року? Дивись ну, чисто на... гипотетически да, потому что он на угле. А по локации это находится на восточной части братья Раньше тут было из разряда, были ангары с Мукой, с крупой такого плана. То есть угу. тут никогда не было вокзала из разряда пассажирского. Вот эти все ангары сохранились, они всем там датируются началом 20 века. А вон да высики, какие дуже старые. Да, но он ржавый, походу, не на ходу отцов совсем. Это не только музей, это еще отстойник. Почему мы видим? Пожалуйста, современные вагоны просто. Стоят в отстойнике. Он самый крайний красненький. Видите? Ага. Он просто стоит в отстойнике. Ну мы туда перейдем. Это ковашвин року, дуже цікаво. Ну, если найдем сейчас гардеробку где-то. Если можешь увидеть, это дерево. Это не металл, это не пластик, это дерево. То есть угу. подставка деревянная. И сам он по себе Не, ну вин сильно железный. Трошки прогнив уже. А я бы сказал, не трошки. <laughs> ну вот видишь, дерево уже рассохлось. Ну все. Залазь. Там печка. И вот тут, по идее, уголь был. Ага. А вон еще, знаешь, что стоит страшное такие. Пойдем еще туда сходим. Еще все такие. Кись вагончик. А вот без крыши, без всего, без корпуса, да? Ну, похоже, он под реставрацию. Потому что он красивенький, чистенький. Такие великие колеса, колодочки. Ну и вот он вин. Почти бронепоезд. Для, для меня тут В принципі, ребят, все бронепоїзд, Воно виглядає як, як якісь просто реально, я не знаю, танки. якісь танки. Який же це рік. бачиш, оно настолько все, уже так? Кремен Второй мировой войны точно. Ну це явно броня. Да, это явно броня. Нигде гравировок никаких нема. Чтоб враги не догадались. О, такий вагончик. Туалетик. Ребятки, туалетик. очень старенький Но он, очень он с на окнах. это тюрьма может не а, это почта он с решетками на окнах даже есть сигнализация по тем временам 22 -го года то есть он по полуденький, он даже на ходу ты хочешь сказать, что железную дорогу в Словаччине построили друг из световой войны немцы, Нет. так? Я этого не совсем хочу сказать. Кстати, есть небольшая отсылочка. Посмотри на знак на этом вагоне. Крестик. Кто цебулы? Это Це это кто, ребят? Це немцы. Deutsche Reichbahn. Немецкая железная дорога. Но она не, не на ходу, я думаю. Ти посмотри какая плесень сам хом! А дивіться відкривається. Слушай, не оторви тут. Алло, є хто? Зато шини всі надуть. Сюди типу, можна зайти, але сьогодні свято і тут всюди є камери. Ми не будемо цього робити. Но если вы захочете, напишите в комментариях, то я приеду сюда еще раз с Никитой, и мы будем туда заходить и покажем, что там внутри. Мне очень интересно, но страшно сейчас заходить. Ну, по светлому дню, под объективы двух камер, одна твоя, другая. <laughs> Это вот вагон 31 -го года, чешско-словацкая железная дорога. Обычный пассажирский вагон. Купейный, скорее всего. Максимальная скорость 100 км в час. 100 км в час, то это нормальные еще швидкости. Ну, по будет. тем временам это вообще... Швидкостной. Закреплен О. за бацисовой. Типа можно открыть, но вин закрыт. Реставрация произведена 23 -го года. Вообще свеженький. Ну, и видно, что он хоть и старый, но покрасили, помыли. Нету ни ржавчины, ничего подобного. Все. Раньше Паша так в Киеве, теперь он путейник в Словакии. Дуже, кстати, цикавый. Такие сидушки. Маленького. Кто там поместился бы, непонятно. Это электричка, звичайно. Да, просто старая. Просто старая, да. Он, кстати, да? Цікаво що тут. Блін, не стрмно сюди наступати, якщо чесно. Оп. Ага, закрита. Ну прикольно, прикольно. Питань нема. Поїхали на наступні локації. Зараз нам Нікіта щось ще цікаве. покажет и расскажет. Так же Да. Но еще небольшой факт про это место. Угу. Во время Второй мировой войны, как многие люди знают, Гитлер пришел в Словакию с одним предложением. Сделать Словакию независимой и забрать Чехию под свою территорию. Угу. Словаки согласились, но при этом Гитлер еще поставил второе предложение, чтобы Словакия помогала им во время Второй мировой войны. И тут в Братиславе был завод, который делал поезда времен Второй мировой войны, брони поезда и обычные пассажирские. Mm -hmm. Поэтому найти где-то заброшенный поезд в Словакии это не такая уж и большая проблема. Они есть, просто их приходится прятать, потому что, к сожалению, каждый человек хочет посмотреть, залезть вовнутрь, забрать какой-то сувенирчик на память. И доходит до того, что поездов уже не остается, столько желающих на них посмотреть, что просто их приходится прятать. Вот грубо говоря, мы найдем фотографии, вот на этом месте, на вторых путях, тут стоит голова бронепоезда, она там всегда стоит. У меня есть фотки, я тут был год назад, и в интернете можно найти много фоток. Но его периодически оттуда перегоняют uh -huh. По той причине, что люди начинают борзеть uh -huh. По факту все сюда приезжают посмотреть на отстойник Найти какие-то хорошие старенькие поезда Сфоткаться с ними Плюс локация немножко не совсем обычная Но когда люди начинают сильно борзеть и портить имущество Самую главную вишенку на троте забирают Поэтому, ребят, не портите Приезжайте, смотрите, фоткайтесь. Но портить не надо, потому что бронепоезд в Шуаке остался один. Так что не портите, ребят. Имущество. Майно. Чтобы <coughs> можно было посмотреть на бронепоезд, якого сегодня мы не подивились, Это надо именно отслеживать его. Заезжать ему. Деся... Да, ты недалеко живешь, поэтому... В принципе, да. Ребят, я живу вот там, вот, если вы побачите. Ось там вот те там э, тегудивли и там уже горы начинаются, и там дось я живу поехал и далее это карта всех путей которые тут есть угу. вот дорога на которой мы зашли мы сейчас находимся ага. тут вот этот разворот ага. вот это все это ангары где раньше хранилось Зерно і все подібне, сипуче. О, дивись, на українське навіть ведь да. музей закритий для відвідувачів. Да. <клес> Відкритий з 15 квітня, 25 року. А сьогодні у нас що? Январ. Сичень, ребят. Січень. січень. Ну нічого. Ми ще приїдемо сюди 15 квітня, як вони пишуть. Буде відкрит з 10 до 5. Ага. Буде реставрація. От тоді і броніпоїс, напевно, буде тут. Да. Залізничний музей Слава Республіки. Окей. Ребят, я вам трошки розповім, скільки я заробив за останній місяць. Місяць був непоганий, це був грудень, але з 24 грудня робота якби трошки стала, бо почались свята. І роботи, в принципі, не було в Братіславі. Вона була, ну так, дуже слаб, слабенька. Але все ж таки місяць я закрив непогано. Ось така от каса грязними 4,353 чистими 3,293. І мій заробіток десь 1600-1700 з чайовими євро. Я працював 5 днів. Тиждень, кожен тиждень я 5 днів працював. Загалом 220 годин і за цей час я заробив 1600 євро. Це ще нормальний місяць взагалі вийшов. Бо грудень був класний до 25, -го, 24, -го, до 25 грудня, потім вже все стало. Зараз робота нам розкаже Нікіта. Розкажи нам, як зараз робота у нас іде. Ніка. <загалі> взагалі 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 ніяк. Я вчора працював. Угу. У меня рабочий день, я вышел в смену в 6 часов утра, uh -huh. первый заказ прилетел в 8.24, uh -huh. до этого я просто катался по Братиславе, искал хоть что-нибудь, uh -huh. хоть какой-нибудь заказ, uh -huh. два с половиной часа вообще ничего. потом где-то насыпал, сделал около 10 заказов, причем они так красивенько, один за одним, четенько, потом после 12 все стало вообще. Короче, работы сейчас нема. Работы нет, то есть вот может быть тому там будет заказики из разряда на вокзал с вокзала такого плана и угу. на этом все. Так, а когда они будут? Когда ну. люди вернутся активно а к работе. А Циклы здесь? Ну, 24 mm. декабря mm. до 11 января у них зимние каникулы. Это во многих фирмах работают в это время только. Часний предприниматель. По-моєму, сьогодні нічого не працює. Таксісти. Поліція. Таксісти ну, вони працюють, але вони ну, не заробляють. Да. Так просто їздять да. по городу. От поліція от поліція заробляє. Ребята, наступна наша локація буде де теж дуже цікава. Але щоб не затягувати відео, я е, вирішив розбити на дві частини. Вже Ця локація буде в наступній частині. Це буде бункер часів Другої світової війни на кордоні з Австрією, де можна просто перейти пішки цей кордон. Також там буде локація, де проходять інсталяції також часів Другої світової війни, військових інсталяцій. Короче, теж дуже цікава локація, про яку не всі знають. Я вас прошу підписуватись на канал, ставити вподобайки. Стосовно переможця попереднього відео, це у нас Юра. Але Юра це засновник кави, яку я подарую переможцю. Тому ми переходимо до другого місця, а друге місце теж Юра, ребята. Ось такий от прикол. Так що Юрка все ж таки. Виборов, я вимушен буду відправити Юрі е, каву, яку він сам собі може відправити. <рес> ну, а ви не забувайте, обов'язково залишайте коментарі, тому що в наступному відео буде знов переможець. Я сподіваюся, що Юра вже не буде такий красномовний. Тому. Залишаємо комментарии, ставим в подобайки, вступаем в нашу телеграм групу Посылание будет в описании. Всем пока!